Всем привет, друзьяшки, с вами Скреп, и это мой канал. Помните, я вот вчера вечером, ночью уже как-то, я выпустил видео, как я опять на канале. У меня был тоже канал, как я сказал, у меня планшет просто сломался. И тут, кстати, еще один тут стоит. Как тебя зовут? Кошмар его зовут. Будешь показывать? Ладно. Вот. Всем привет. А ты в кадрах. Все, буду спать. Так, вот. Я вот вчера еще хотел игру снять, но у меня почему-то мой не хотел отвечать. Я пытался кучу раз, но у меня ничего не получалось. Вот. Так вот, это видео будет у меня просто так. Я просто хочу опять, что сказать. Да, вот. Интересно, а у вас знает такую игру, которая называется Dishonored? Dishonored. Не знаю, у меня на канале будет нормально слушаться и нет. Не знаю. Он там уходит. Можно вас. Я помню, что первое видео я тут сидел и вот тут сидел и ждал, пока Слава, из ИЗО паст. А то уже снимаю, не смог снять видео более месяца. Вот. И я, как блогер, который... А то пока что не снял мою игру, но я просто пересмотрел кучу игр и знаю каждую мелочь. Я могу ставить на задний фон, я могу редактировать как надо, а только вставлять всякие там спецэффекты, не получается, не знаю как. Так вот, я не знаю, кошмар будет вот тут, который тут стоит. Будет интересно, у него будут видео. Если будут, то обязательно подписывайтесь на его канал, ставьте лайки на его канал. Если там еще, я не помню как, там еще он зовут. Да. У меня на том канале было 7 подписчиков. Это был я пользователь канала Слава. Это Женя, это Зулфаст и Вольно 32. Это было на YouTube как-то. Так вот, это видео было снято для того, чтобы как сказать вам. Не знаю. Ладно. Выходи. Выходи. Туда, вот сюда. Ты сейчас будешь смеяться, я тебе смеюсь. Я уже делаю. Ладно. Так вот. Сейчас мы снимаем на кухне. Вот там, если вам что-то слышно будет, то не писайте. Там ничего не слышно. Просто тут холодильник стоит, а мы на кухне, потому что там... Так вот. Так, до кадра. Вот холодильник. Я хотел вчера игру снять, но там осталось 7 минуты. Но у меня не получалось. Пожалуйста, помогите, а то я не знаю, что сделать. Так вот. Он маленький, я большой. Так вот, я просто так снял это видео, просто я пообещал. Ну давайте подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, а я желаю вам всем удачи и всем пока. Удачи, пока.